5 минут мне все сделали Взяли кровь с вены Три таких бутылька Кровь с вены льется рекой Сегодня день хорошо начался Так с самого утра за стеной Что-то там долбили а оказывается, что снесли дом. Его уже полностью убрали. Теперь поступают к этому дому. Вот на крыше. Там уже сносят крышу. И потом постепенно будут его разрушать. Останется здесь только вот этот вот красный дом. Прекрасное утро. Каждый день, кроме субботы и воскресенья, нам обеспечено. Я направляюсь в центр. В Медикаль. Le Saint-Medical. Короче, по-французски. Я буду сдавать кровь. Чтобы меня определили, какая у меня есть аллергия и вообще, есть ли она у меня. Возможно, скоро появится видео у меня на моем канале, где я попытаюсь подробно объяснить, как устроена здесь медицина, как все работает, сколько все стоит и какие страховки и так далее. Здесь находится лаборатория. Сейчас туда и пойдем. за 5 минут мне все сделали. Взяли кровь с вены, три таких бутылька. В августе в основном все уезжают на вакансы, так что очередей нету. Зашел, кровь взяли, так быстро берут вообще, кровь с вены льется рекой. В итоге эта процедура мне обошлась в 0 евро, потому что Security и Mutual все полностью покрыли. Ну, такая где-то, анализ такой стоит будет примерно 30-50 евро, не больше. Чтобы узнать результаты, не обязательно идти обратно туда. Просто можно зайти в интернет, вводишь номер телефона. Мне дали вот здесь вот пароль от аккаунта. И через пару дней я там увижу результаты. Во Франции есть две страховки. Одна обязательная, вторая по желанию. Первая обязательно называется Security Social, то есть это государственная, и которая покрывает от 30% и выше. И вторая называется Митюэль. Это та страховка, которую ты по желанию можешь взять, когда будешь работать где-то. То есть твой работодатель тебе предлагает, хочешь, бери, не хочешь, не бери. Ну, в принципе, ты можешь и ее взять, и не имея работы. Есть такие тоже нюансы. Но ну, вот в сумме у меня получается, ну, смотря на что, то есть смотря какая, какие лекарства, какая процедура, какие-то там еще моменты есть определенная шкала по которой высчитываются эти проценты то есть у меня бывает такое что идешь за лекарствами и в итоге ты ничего не платишь по поводу кстати зубов недавно наращивали зуб врач сказал что это будет стоить один зуб 800 евро в итоге я платил 106 евро мне покрыла митюэль и покрылась секреты всесяале Не болейте, ребята, будьте крепкими, кушайте витамины, и все будет окей. Подписывайтесь на канал, пишите, задавайте вопросы в комментариях. Все, всего хорошего, а-адьо!